Диски мы используем BorgWarner. Это к вопросу, который вы спрашивали, что они оригинальные или не оригинальные. Они не бывают оригинальные. Мы используем, это лучшее, что может быть. Это профессиональный производитель запчастей, который поставляет на конвейер. Поэтому вот, например, для вашей коробки используются диски BorgWarner. Вот, например, он у меня в руках для DCT 450, для коробки, которая установлена у вас.